В любой мастерской образуется масса вот таких коротких торцевых обрезков, когда доски торцуются по длине и, как правило, они выбрасываются. То есть что-то хорошее из них сделать нельзя. Но я использую такие короткие обрезки, особенно это касается дорогих пород древесины, таких как орех, подуг, ну и так далее. Но сейчас у меня образовались отрезки при торцевании березовых досок. Мне нужна была определенная длина, доски были длиннее. Поэтому на примере березы я покажу, как сделать из этого торцевую доску. Как обычно делается торцевая доска. То есть сначала пилятся делянки, делается щит нужной ширины, склеивается, пропускается через рейсму, затем пилится на отрезки и делается торцевая разделочная доска. Здесь мы пойдем по другому пути. Здесь сразу будем делать торцевую доску, точнее заготовку для торцевой разделочной доски. Мне нужно изготовить доску толщиной 30 миллиметров, поэтому сейчас что я делаю? Сейчас я буду пилить вот эти отрезки на делянке толщиной 34 миллиметра. Первое, что нужно сделать, это рассортировать эти отрезки по ширине. Есть очень широкие отрезки. Сейчас я это все рассортирую. Это широкие. И сейчас начинаем пилить эти отрезки на циркулярке, начиная с самых широких. Мне сейчас нужно изготовить доску из березы с рамкой из ореха. Толщина рамки 30 миллиметров. Размеры доски 400 на 300. То есть внутренняя часть у меня должна быть 340 на 240. Поэтому сейчас я буду набирать торцевые щиты длиной 340 миллиметров. Начинаем собирать щит. Зачем здесь нужно следить? Вот мы подобрали длину 360 миллиметров, где-то больше, чем 340. Зачем нужно следить? Затем, чтобы годичные кольца были направлены в разные стороны, первое. А во-вторых, чтобы вся дефектная древесина, сердцевина, ложное ядро было расположено в одном месте. Потом это вырежется и выбросится. Начинаем склеивать. При склеивании следим, чтобы вот обзол, если он имеется, находился на одной линии.
После склеивания у нас получилась такая заготовка. Казалось бы, обрезать это по периметру и уже получится нормальная доска. Но этого делать ни в коем случае нельзя, поскольку такие большие части древесины, такие широкие делянки неизбежно потом растрескаются. Поэтому делаем следующее. Пилим эту заготовку на отрезке шириной 30-40 мм. И затем опять склеиваем. Для шлифования можно использовать станок для шлифования кантов с горизонтальным движением ленты, но не всегда он дает хорошее качество, поскольку сложно прижать делянку равномерно, а торцевые делянки они вообще склонны к изгибу. Поэтому я предпочитаю использовать калибровальный шлифовальный станок, если вот есть, конечно, он в наличии, поскольку он дает очень ровную поверхность и происходит очень хорошая склейка. Начинаем формировать заготовку разделочной доски. В произвольном порядке складываем. Было перемешано. Мне нужна заготовка шириной не менее 240 миллиметров, поскольку потом будет сделана рамка, поэтому я собираю, сколько получается, где-то 260 получилось, остальное будет отпилено. Потому что ты же все равно потом музыку ставишь какую-то. Ну, не обязательно, может быть, не ставлю. Ну вот, собственно, и все, что я хотел сказать в этом видео. Вот из тех обрезков, которые у меня были, у меня получилось 5 досок. На этом можно было бы закончить, но мне сейчас нужно сделать доски с рамкой из ореха, поэтому сейчас я отпилю по нужным размерам по периметру, приклею рамку и доски будут готовы. Использование таких обрезков, которые пошли бы либо в топку на сжигание, либо просто были бы выброшены, позволяет превратить в товар и получить за это деньги.